Привіт усім Ви дивитесь програму до такого час. Сьогодні ми говоримо про вищу лігу. Ось і відбулося жеребкування. І незважаючи на те, що погода ще не зовсім весняна. Сьогодні перше березня. Дуже скоро весна все-таки візьме все у свої руки. Сніг зійде з полів. І я думаю, що шкіряни обов'язково потішать наші серця, ноги, ну і наших дружин. Тому що моя дружина дуже любить футбол, особливо в моєму виконанні. А ну і сьогодні у нас також в гостях чемпіони вищої ліги сезону 2010. І у нас є до них деякі запитання. Також це призери Кубку Кравчука, я думаю, що хлопці, ви теж більш детально про це розкажете, як це все відбулося. І одразу три представника християнської футбольної ліги стали призерами Кубку Кравчука. Також ми з на цьому трішки зауважимось. Ну і я одразу продаю можливість Саше, вані, е хлопців, е опитати, допитати і дізнатися, які у них залишились... Все без чутятого чемпионства и какие амбиции на РИК-2012. Я думаю, Ваня, первый, как ближайший преследователь. Окей? Okay. <сёж> <сёж> да. Ну, ребят, вот сегодня прошла жеребьевка. Вот когда вытаскивали команды. О чем вы думали? Какие чувства? С какими чувствами входите в новый сезон? <сёж> чувства? Ну, немножко соскучились, конечно, за чемпионатом. Поскорее бы хотелось начать. Вот. А начинать с кем абсолютно все равно было, даже вот мы с Алексеем буквально вчера разговаривали, что интересно было бы даже первый тур сыграть с той же Дарницей. Почему бы и нет. Одразу вот вот так да. вот, да, поставил кропкой на двиг туре. Не, ну при чем тут поставить? Не, просто как бы нам абсолютно все равно с кем играть. С Катраном, с Дарницей, с Нью Лайфом, с Березняками. Абсолютно все равно. Просто хочется играть. Заждались немножко. Да, и начнем сезон с той же команды, с которой начинали в прошлом. О, можно начать фортура, да? На фарк с надеяться А вы начинаете? Ну, вы же не начали в прошлом году с ним? Не начали. Доигрывали. Да. А То ну, есть может быть тут еще что-то, да, да, может быть да. нюансы. Но это, по-моему, второй год подряд. У нас позапрошлом году тоже Катран был первый тур, да, мы в дождь начинали. Да? Саша, ну, Саша ну, да. пом... а, нет. нет. Ну там уже было и Гиспая, и Ремин, и да. Ну а сон, давай, вот. давай, А вообще Тачка. вот э, команда Благодать два года подряд у нас чемпион. И мне, как человеку, который в этой лиге провел уже 11 сезонов, мне хотелось бы вашу оценку такого стремительного роста вашей команды. Ну, если там взять, к примеру, 2000, по-моему, 8 или девятый год, вы чуть не вылетели. Восьмой, да. Вот. Как вот как такой стремительный скачок, прыжок в классе, в качестве игры? То есть что произошло? Ну, произошло то, что мы практически на 98% изменили состав. То есть э, в команде остались люди, которые хотели играть, которым как бы, команда была не, не чуждое слово. Вот, это вот, Леша, Ваня Савостин, ну, буквально единицы. Вот. А люди, которые приезжали на игры, когда им хотелось просто поиграть, как они говорили, вот, мы больше просто не приглашали. Потому что когда у них было желание приехать поиграть, там, допустим, не сильной командой, да, они приезжали, они там забивали, они играли в свое удовольствие. Но бывали такие игры, что приезжало 8-9 человек. И нас просто обыгрывали там со счетом 8-1, 10-1. То есть никому это было не надо. Поэтому пригласили людей, которые хотят играть и будут играть, и сейчас играют. И вот есть рост. Каждый год вот к нам приходят 2-3 новых человека, которые безболезненно вливаются в состав, усиливают нас. Вот. І зато зустоїть mm -hmm. така стабільність. Дім, скажи, а хто були ці нові люди? Де ви їх взяли, і каже, що кожен рік приходять нові. Як можна потрапити <гас> до вас команду? Наприклад, я от відчуваю, що я вмію грати в футбол, да? Значить, іноді <гас> до мене виходить хлопці і кажуть, я там вмію грати, я все життя грав. Ну, правда, на поле виходить то ніяких е... видимих знак того, що, що люди вміють грати в футбол, насправді немає. Отже, як люди приходять і як от ви відбираєте? От я кажу, ну, десь ви ж проти? Ну, у нас в основному як би, наша команда. состоит из воспитанников с дюшор смена, то есть где-то кто-то кого-то знает во дворе там дружили играли вот основной костяк конечно сменовский потом у нас второй костяк можно сказать чуть меньше это приезжие ребята вот они со смелые это братья римские руслан чернышенко угу. вот, тоже один Спас пришел ловим, привел, на, наверное, да, да, привел второго вот. потом у нас были сложились очень дружественные отношения с командой ИПСА Политехник вот Саша знает эту команду они участвовали на город с этого года они не будут участвовать и два лидера этой команды Саша угу. э, Саша и Дима Дима Солодовник и Саша Кожома вот. команду, да, да? они усилят нашу команду вот. возможно еще некоторые ребята придут пришел новый вратарь в этом году, который тоже как бы на хорошем уровне. Окей. вот мы говорили о бы, прогрессе, об изменениях в команде. чем благодать сезона 2011 отличается, чем она схожа на благодать сезона 2010? Ну, в принципе, что я могу сказать? Злее <laughs> Откуда ну, злость, Леш? Спортивная злость. Спортивная, спортивная да. Потому что ну, вот же теперь вы, чтобы больше бицина будете я в сезон 2012 до футболу, да, больше э, зрелищнее, до перемог ставитесь, так? да. Правильно, в да. да. Ага, окей. Какой план у вас в этом сезоне? То есть я знаю, ну и это как бы не секрет для для всех, потому что мы все Наверное, все представители Христианской футбольной лиги следили за вашей борьбой в Первенстве ФФК, где вы почти, почти вышли в первую лигу. Как бы, ну, оценивая ситуацию, мы, мы считаем, что многие из нас считают, что вам не хватило людей, ну, сил на два турнира. Как будет э, распределены силы в этом году? Ну, я думаю, что абсолютно так же, как и в прошлом году. Вот. мы даже в этом году не ставили цели выиграть чемпионат КФЛ, просто так сложилось. Основные силы были брошены на город, но, но получилось так, что как бы на город немножко, немножко мы не дотянули до первой, хотя мы должны были и обязаны были там быть. Вот. Ну сами понимаете очень много разных футбольных Не все футбольные вопросы. Да. Все на поле есть, Если я правильно понял, у вас будет э, основной состав какой-то, да, играть э, в первенстве города, а на христианской футбольной лиге немножко ослабленный, или нет? В принципе, да. В принципе, да. То есть Но первые пять-шесть туров что... подготовительный период, понятно. Я зачем думал, ли что участвовать он... в другом, если можно сыграть здесь? Конечно. А потом уже чуть-чуть. думаю, что он будет ослабленный.

Ну, вот возвращаясь к тому, с чего мы начали, Куба Кравчука, финал с Дарницей. И вот Дима сказал, что был готов в первом туре играть с Дарницей. Может, несколько слов про этот финал. Интересно услышать твою оценку этого матча. Ну и вообще что о турнире, его ждали? Да, да. Ну, турнир как бы... Турнир прошел на очень хорошем уровне. Турнир нам очень понравился. Вот, хороший подбор команд был. Вот, особенно в нашей группе вот, были сильные команды. Тот же Вир, Миродская. Вот, приятно было с ними играть. Березняки. Вот. Э -э очень приятно, что как бы, три команды представителя ХФЛ заняли три первых призовых места. Вот. Я думаю, это все-таки говорит о силе Показания. нашей лиги. Да, это, это хороший показатель. Вот. Что по финалу? Ну, по финалу все знают счет, все знают результат. Тут сказать больше нечего. Видно, где-то немножко перегорели. Где-то не хватило. Хотя первый тайм, первый тайм мы, как бы, выглядели немножко сильнее Дарницы, И моменты были, и скорость была. Все было просто вот стечение обстоятельств. Человек, который пробивал пенальти на первых минутах второго тайма, он его просто не забил, немножко психологически надломился. Через минуту этот же человек уже спалил в своей штрафной. Мы получили 11 метров уже в свои ворота, нам забили. Вот. Еще через минуту вратарь допустил, вратарь, который стоял вообще чудесно весь турнир, вот, который выручал нас просто в... Такие моменты, вот Саша видел, там он и Лежа три раза подряд в него били, он отбивал, тут человек пускает в ближний угол мяч, 0-2, ну и нелепое удаление, буквально еще через три минуты. То есть там вот буквально была минутка, которая как бы, сломала, сломала да, команду, всю да? игру. Да. Вот, и тут нелепое удаление, вообще там удаление даже и не должно было быть, там игрок первый выиграл. Борьбу первый был на мече, вываливался один в один, судья дает свисток. Ну, вот. Но он в сердцах рассказал, куда рассказал немножко, да. Ну и за это получил красную карточку. Мы остались в десятером, ну и уже думали, да, только о своих воротах, хотя и попытки были атаковать, забили вол престижа. Вот так Я так вам скажу, что как бы э, на перстве Киева и это не секрет э, для судей, особенно для молодых, очень большое значение имеет рейтинг. То есть там за этим следят, там плюсуются очки, короче, достаточно сложная система, и поэтому, когда судья выходит судить игру, в которой играет команда высшая, команда второй лиги, он подсознательно уже но я думаю, что в Лиге Европы и там в те же лизе чемпионов. Ну, я думаю, там немножко более подготовленные судьи. Молодцы, но все, даже если смотреть, как э, судят Динамо с Шевченко и без Шевченко в с Европе. Забор. То есть да. это все равно есть, и, к сожалению, этого избежать не удалось. Ну, по поводу судейства, это основная негативный показатель турнира. Uh -huh. И, кстати, по регламенту тоже можно было некоторые вещи, так как говорят, что товарищеский турнир, можно было ввести такой пункт, как многие команды играют в игры на сборах, турниры. Заменить можно удаленного игрока. Uh -huh. Это должно быть прописано. Это, кстати, в групповом этапе так, так и было. То есть Дмитрий Мейер, который обслуживал игры, он предупреждал, если, uh -huh. да, если кто-то что. Ну, у нас карточек не было. Если кто-то что-то, если будет какое-то удаление, mm -hmm. то можно делать обратную замену. Mm -hmm. То есть вот это в принципе основная особенность mm турнира, -hmm. mm -hmm. то есть не well, mm -hmm. сканальность регламента, uh -huh. то же самое как на СНВ было. Ну, к сожалению, а да, дело в том, что регламент а регламент из года в год был постоянный, и даже вот эта вот история с переносом игр неожиданная полуфинальных игр на искусственные поля, о которой никто не предупреждал остальные команды, она тоже получилась достаточно это интересный, да, то есть при, при, том, что стоимость турнира там 800 рублей, mm -hmm. э, вдруг выяснилось, что за две последние игры надо отдать еще тысячу. То есть как-то... Предложение команды. Ну, Дорог, Лос, я просто... понравилось играть на искусственном? Нет, мне понравилось играть на искусственном, но мне не очень понравилось платить за это такие деньги. С этим я Нет, ну, на кухне, сори, уже закончим. Да, Добрый, на, на Кубке Монтяна, вот, кстати, там очень грамотно сделано. Там больше взнос, и финальные игры оплачивают все 12 команд участников. Просто, я? я до чего хотел сказать, что это за все турнир, турнир, ну не хотелось бы. Мы, мы, не да, мы не э, участником, точнее, мы не е организатором этого турнира, я, знаешь, как бы... Э, давайте...